5 січня у басейні локомотив міста Харкова відбулася новорічна благодійна вистава на воді для дітей Харківщини. На святі побували учні Студановського та Червоноскільського навчально-виховних закладів Ізюмського району та школярі міста Ізюма. Чарівну казку дітнахам подарував народний депутат України, герой України Віктор Миколаєвич Остапчук. Учні на мить принеслися, захоплюючий від казки, з якого почерпнули сміливості, почуття дружби та взаємоповаги, а приємним подарунком до. нагородження участники выставки конкурсу стенгазет между районами, проекты театр в рамках Дня социального руху поваги. Голосовали свои работы под впечатлением от просмотра спектаклей детского театра. Затем каждый район, где проходит наша Южная магистраль, представил свою стенгазету на выставке в центральном зале вокзала Харьков пассажирский. По результатам голосования победители конкурса! Церемонию награждения проводит герой Украины, народный депутат Украины Виктор Николаевич Остапчук! Поощрительные призы конкурса «Стенгазет» «Сказка рядом» вручаются! А після години казкової подорожі всі діти отримали солодкі подарунки для батьків та вчителів подарунком стали щасливі посмішки та незабутні враження дітей. Дорогие ребята, уважаемые взрослые, конечно же я хочу от вашего имени, от себя поздравить всех победителей сегодняшнего нашего конкурса. Надо сказать, что их работу видели ну, десятки тысяч наших пассажиров и, я думаю, абсолютно объективно оценили их мастерство. И вы знаете, совсем вот недавно президент Украины Виктор Федорович Янукович объявил 2013 год годом детского творчества. Так, и я думаю, что сегодня это еще одна серьезная возможность у меня, как у народного депутата, как у человека, у всех людей, которые любят и Хотят, чтобы Украина наша была великая держава, великая духовная, культурная держава. Сегодня сделать так, чтобы дать возможность проявить сегодня талантом нашим детям. Наши дети, просто люди, дети, одни из самых талантливых детей в мире. Потому что то, что сегодня пишут, делают, о чем говорят наши дети, это надо нам, взрослым, к этому прислушиваться.